Всем привет! Было очень много вопросов по поводу навыков зверей и их талантов. Решили сделать такое небольшое обобщенное видео о том, какие навыки надо собирать, какие навыки не надо собирать, лучше перерабатывать в опыт, какие навыки являются таким аналогом универсальных навыков. Первое, что хочу вам сказать, это вам надо выбрать для себя зверя. То есть всего, как видите, на данный момент в игре у нас 15 зверей. Их можно получить, в принципе, бесплатно в течение времени. При получении сразу же планируйте, что вы делаете основным, точнее, какого зверя вы делаете основным. Какого зверя вы оставляете в качестве, ну, как Цербер, просто прокачать на 7 звезд, получить вот этот главный талант в рамочке и забыть про него. Можно сказать, не использовать. Хотя в тему зверя, Цербера, он очень хороший на начальных этапах именно для монстров на карте, для домиков монстров. То есть для того, чтобы получать меньше потерь или там быстрее бегать. Ну, если посмотреть по его талантам, то это именно на те, вот опыт, например, при убийстве для зверя повышается. Ну и так далее. Вообще, в основном его качают именно ради таланта главного в белой рамочке. Если вы выбрали боевых зверей, то вы сразу же должны продумать, в какую ветку вам идти. То есть, понятное дело, что надо взять вот этот главный талант, а потом еще думать, куда можно еще пойти. Потому что если вы выбрали зверя своим основным, то вы его по-любому будете качать на 10 звезд. 10 звезд дает нам очень много талантов. И поэтому тоже думаем заранее, что именно нам надо. Понятное дело, что сюда дошли, получили, а потом пошли уже по своему развитию, по тому, что вы чаще всего делаете. Например, если атакуете город, то качайте эту ветку. Тут, как видите, тоже, вот, например, у Лиса есть и мораль, и удача. Это хорошие таланты, которые всегда помогают в бою. Если у вас вы больше там крепите, например, в крепости или на полях сидите боевыми, ну, если у вас война на сервере, то может быть лучше эта ветка, которая командная. Очень много вопросов возникает о том, какие же навыки ставить зверям. Есть два типа навыков, если открывать галерею. Это боевые навыки и навыки на развитие. Понятное дело, что если вы выбрали зверя боевым, вы ему ставите боевые навыки. Если вы выбрали зверя на развитие, вы ему ставите навыки на развитие. Так как собрать навыки очень сложно, особенно золотые, а я считаю, что надо собирать именно золотые, то вот эти все на развитие лично я просто убираю на навык. Опыта навыка не хватает. Вот как видите, у меня лист 9 звезд, но я не могу повысить последний себе навык на 9, потому что не хватает опыта. Поэтому именно из-за этого я вот эти вот опыты, навыки, уже убрала. Вот у меня уже нету ни фиолетовых, ни синих навыков, они просто не нужны. Далее. Есть боевые навыки универсальные, как я уже говорила, которые подходят абсолютно всем зверям. Это мое личное мнение, ну и мнение многих других игроков, которые делают упор на какие-то навыки и их собирают. И вот такими универсальными являются яростный вот этот заряд, проще говоря, на урон, повышенная удача,
Удача это всегда хорошо, особенно если у вас в башне прокачан навык на удачу, там, Б-ранга и А-ранга, то они очень хорошо вместе работают, и в бою буквально, ну, не каждый юнит, это все рандомно, но довольно-таки много раз срабатывает эта удача, и чем выше она, тем, естественно, лучше. То же самое про мораль. Не бывает мало морали. Да, у нас есть лимит 24, сейчас с помощью нового алтаря можно этот лимит немножко поднять, но даже если вы будете перебором брать мораль, то есть больше, чем 24, у вашего соперника может быть молчание, поэтому могут быть демоны, которые убирают вашу мораль. Не всегда, не часто так, что вы вкачали себе мораль, и она у вас с максимум. И вот тоже многие говорят, у меня мораль 24, и все, и я должен каждый юнит чуть ли не по 2 раза. Нет, это тоже рандом. То есть может быть мораль 24, может быть мораль 13, может она сработать, может нет. Поэтому лучше все-таки ее максить. Именно, чтобы было как можно больше. Урон. Тут зависит от того, на какой ратуше вы играете. То есть, если это ратуша 26+, вы уже постепенно переходите на Б и А ранг, то вам нужен урон высокого уровня. Если же у вас ниже ратуша, то можно временно побегать с уроном низкого уровня ЕДЦ. Но опять-таки, надо смотреть в будущее. То есть вы растете, вы развиваетесь, вы все равно будете строить ратушу, переходить на войска Б и А. Золотые навыки собрать довольно-таки сложно. И делать упор на низком уровне, но я бы не советовала. Лучше подумать немножко о будущем и постепенно, если вы не спешите, собрать то, что вам надо будет действительно в будущем. Это вот урон высокого уровня. Если у вас герои направлены особенно на атаку, то идеально подходит. А если у вас герои профиля защиты, то защита. Опять-таки то же самое про ратуши или высокого, или низкого уровня, но я бы советовала сразу высокий собирать. Атака. Тоже высокого, низкого уровня, но немножко про нее спорят игроки. Вот не уверены, что все-таки лучше атака или урон, или может быть их оба ставить. Некоторые ставят и то, и то. По сути, прибавка дается неплохая, поэтому можно экспериментировать с этим. Остальные навыки, которые здесь есть, они, на мнение мое и игроков, не совсем боевые. Хорошая вот эта вот повышающаяся мораль, но она хорошая для тех, кто играет длинные бои. Некромант, Феникс, затяжные. Почему? Потому что если мы прочитаем, то тут написано накапливается. То есть у вас идет в течение каждого хода усиление урона потихоньку. В принципе, это хорошо, но если у вас герои быстрого боя, то вам этот навык, он не успеет нормально сработать. Вы закончите бой раньше, чем этот навык действительно вам начнет помогать. Усиленная атака и защита, почему ее не рекомендуется? Если смотреть по процентам, то этот навык, он, так как совместный, атаки и защиты, дает меньше, чем те, которые по отдельности. Поэтому лучше поставить 2 навыка по отдельности, атаку и защиту, чем один вот такой вот совместный. Усиление сбора. Это если у вас, например, много равных соперников, которые не боятся принимать мобилизации, или даже сильнее есть соперники. То есть
Он нужен для тех, кто воюет через мобилизацию. К сожалению, сейчас игра в основном построена так, что мало воюют мобилизациями, мало рискуют их принимать. Хоть и навыки, которые добавили недавно в Башню Союза, это положение немножко исправили, стало больше мобилизаций, но все равно идет предпочтение на одиночные бои. То есть побежал, пробил, не пробил, другое дело. Вот это скорость похода, безусловно, нужна. Она, в принципе, хорошая, но я считаю, что не стоит ставить этот навык тем зверям, которые у вас боевые. Вы просто потратите место зря. Скорость можно увеличить с помощью гемов и там второго набора шмота лорда. Скорость можно поднять, опять-таки, даже если у вас нету 2 наборов вещей лорда, то в первый набор, в боевой свой, поставить там пару камушков, у вас уже оно поднимется. Ну и, конечно же, лучше ускорять или за предметы ускорения, или же за золото. Но не тратить место, ограниченное место. У нас в зависимости от зверя еще количество навыков ограничено. 3, 2, 1 только навык. Поэтому не надо тратить место на этот талант. То же самое у нас идет про усиление осады, усиление защиты. То есть эти навыки хороши, но хороши тем героям, которыми вы будете принимать или атаковать другие замки. Вот, как видите, тут одиночная атака города. И тут защита города. То есть если вы принимаете, то есть смысл этот ставить навык. Или если вы атакуете. Опять-таки, хорошие звери для атаки, те, у которых есть ветка талантов с атакой, например, девятихвостый лис. Но эта ветка у него не профильная, поэтому это второстепенная у него ветка. И опять-таки, будете ли вы с ним атаковать города, или вы его просто поставите на арену, потому что сам по себе зверь очень классный, особенно для физиков. Тут уже решать вам. Ну и повышение лидерства. Многие игроки считают, что лидерство не самый важный талант, не самый важный навык, и есть много способов его повысить. В принципе, на начальных этапах для некоторых героев я согласна. То есть лидерство не самое важное. Но есть герои, которые напрямую зависят их навыки от лидерства. Есть возможности, например, если играть с варваром на темных, то темным там нужна лидерка. Они не смогут побеждать тех же мишек, если они будут в одинаковом количестве у игрока и у соперника. Лидерку можно поднять с помощью сердца, с помощью девок, с помощью таланта у героя. И тут надо смотреть уже опционально. Если у вас есть, вот, например, талант у героя, то зверю можно и не ставить этот талант. Если у вас, например, в алтаре, в сердце алтаря тоже лидерка хорошо поднята, то опять-таки не надо ставить этот навык. Он просто займет место, которое я уже говорила, ограниченное. Поэтому есть смысл вариативно. Если уже у вас, например, в герое хорошие таланты, и там лидерки нету, но вы знаете, что она вам нужна, то, конечно же, лучше поставить зверю, который будет у этого героя. Дальше, что касается развития. На самом деле, такие таланты использовать хорошо тем, у кого есть возможность. Если у вас много опыта, навыка, и вам, неважно, плюс там 10 фрагментов вы потратили, не потратили их на опыт навыка, то сможете вы его прокачать уже с прокачанными кучей боевыми талантами, то ради бога делайте.
Но на развитие таланты все-таки, я считаю, нужны именно вот на начальных этапах, когда вы еще с большими потерями бьете больших мобов, а бить надо мобов как можно выше, потому что чем выше уровень монстра на карте, тем больше вам дают плюшек с него. Тех же канонов, тех же сундуков союза, а это уже следующие бонусы, которые нужны для развития аккаунта. И тогда вам есть смысл использовать вот эти усиленные меч и щит и убежище существ. Лучше всего их ставить Церберу, прокачивать немножечко, и вот с Цербером, может быть, как универсальный такой герой на начальных этапах Рафа для битья мобов. Вот Рафа, Цербер и эти два таланта вам помогут снизить ваши потери от монстра на карте. И книга магии, конечно же. В книге магии в огне там есть навык, который тоже снижает потери с монстров. Вот где-то ратуши до 26-й, в этом есть смысл. Потом, когда вы начинаете в академке прокачивать исследования Б-ранга, А-ранга, когда вы потихоньку начинаете переходить на Б и А-ранг, вам уже эти навыки не сильно нужны. У меня у самой они стояли до 26-й ратуши, потом я их просто вытащила под ивент. Обязательно все изменения делайте в ивент, который вот на данный момент у нас идет. Обучение зверя. Почему обязательно делать именно сейчас? Потому что все навыки, которые вы достанете, вот 4-й пункт, будут возвращены вам в 100% опыта. Если же не делать это во время события, то вам будет возвращено только до 80% опыта, а 80%, ну, это уже не максимум. И зачем терять, если можно чуть-чуть подождать и получить 100%. Сейчас. Это что касается вот именно монстров. Вот это, ну, тоже опционально. Если вы качаете героя, вот вам надо срочно его прокачать, то, может быть, вам этот талант и поможет. Но, опять-таки, те, кто качают героев по уровню, они просто им везде бегают. То есть этот герой бегает на дракона, бегает дома монстров, бегает по зверям на карте, монстрам по карте. То есть он зарабатывает всяческий опыт, собирает статуи на карте. Плюс, ну, не забываем, что в героев можно и общий вот, опыт вкидывать без проблем. Поэтому методов, как прокачать уровень героя без использования данного навыка, очень много. И нет смысла. Что касается сбора золота, ну, я думаю, все знают, что это абсолютно бесполезно. Золото мы не собираем или собираем, если оно, например, у нас на сервере безопасно, и вам надо просто куда-то, ну, чтобы герой дома не сидел, отправлю я его на рудники. Пусть он там сидит, что-то соберет, и хорошо. Почему такая ситуация? Потому что золото собирается очень долго, и никакие навыки, таланты не помогут вам уменьшить это время до приемлемого. Приемлемое время, ну, время, как вы вот собираете обычный рудник с философскими камнями. Никогда такого не будет у вас и с золотым рудником. Далее, то, что я говорила про философские камни. Хороший навык для героя второстепенного сборщика, того же синего любого героя, например, которого вы не ставите в бой, отправлять героя на руду, включать в книге магии ускоренный сбор руды, включать бонус от города, ускоренный сбор руды. Может быть, у вас король еще там включит навык на ускоренный сбор. И вот все вместе, оно вам даст хорошую прибавку. А так, тоже опционально. Она не так, чтобы сильно увеличивать, тем более золотой вы не соберете. Хотя давали бесплатно. Вот, по-моему, бесплатный даже у меня еще стоит где-то у зверя. Точно не скажу даже. То же самое можно сказать про
самоцветы, кристаллы, дерево, пища. Собираете вы это, можно поставить. Тоже общий как бы бонус от города, книга магии и вот этот талант, в принципе, они неплохо вам дадут. А если у вас еще у второстепенного героя есть талант, может быть, на сбор, тоже хорошо. Но лучше такие навыки просто в опыт переделывать и все. То же самое про вот это, про это, ну, абсолютно то же самое. Нагрузка хороша была у меня на твинах. То есть, когда твины были сборщики, они же у нас маленькие, там 16-18 уровень, им вот эти таланты очень хорошо заходили для того, чтобы повышать нагрузку и при этом не увеличивать сильно там точку сбора, например. А так, хороший талант еще, когда вы нашли какую-то добычу, и вам надо ее сильно пограбить. Но тоже, опять-таки, тех, кто находят добычи в экспе, там, например, или у себя на сервере, они обычно и мощи имеют много. Прошу прощения за часы, там у меня еще старинные в доме находятся. По поводу того, если вам не хватает опыта, навыка, и вы хотите прокачать какие-то таланты, тут уже каждый решает сам для себя. Я, например, когда качала Лиса, я сначала себе прокачала мораль, потом только прокачала его универсальный навык, базовый, потом урон, и, как видите, вот у меня осталась еще удача, на которой опыт пока копится. И тоже, я знаю, что я в ближайшее время не успею накопить, и пока ивент, точнее, влила немножко опыта в другие навыки другим зверям, дождусь следующего ивента, я вот этот опыт отсюда заберу просто назад и вкачаю уже Лису. Если же успею и так накопить, ну, прекрасно, значит, и так накопим. Обращайте внимание, что в игре очень мало способов для получения опыта навыка, поэтому лучше использовать любую возможность. Сейчас опыт навыка у нас падает с дракона. За 20 тонусов вы бегаете, бьете дракона, за каждую атаку вам там дают 500 опыта навыка. По сути, цифра маленькая, наоборот, но учитывая, что вы делаете немало ударов, получаете еще другие плюшки, есть смысл таким образом получать опыт навыка. Плюс еще в бое бездны, когда закрываешь круги, последнее время вот несколько событий тоже давали опыт навыка, причем в хорошем таком количестве. Собственно говоря, благодаря этому я себе и поулучшала на 9 уровне. Закрыла несколько кругов. Вот в последнем событии это было 4 круга, и получила достаточное количество опыта навыка. Надеемся, что, конечно, разработчики еще куда-то введут этот опыт навыка. Вы его можете покупать в магазине сейчас, но все понимают, что это не основной итем, который надо покупать в магазинах. Его можно добыть и другими способами. В принципе, это все. Всем спасибо за внимание. Если у кого-то есть какие-то комментарии, пожелания, вопросы, обязательно пишите под видео. Я постараюсь как можно быстрее вам ответить на эти вопросы. И небольшой бонус в конце видео. Вы видите на экране сейчас табличку по навыкам, сколько необходимо опыта навыка на прокачивание легендарного, редкого или продвинутого навыка. С 1 по 10 уровень. Не буду все зачитывать, вы это прекрасно видите. В общей сложности на золотой навык с 1 по 10 уровень надо 2 400 000, на фиолетовый 1 320 000 и на синий 600 000. Всем спасибо, до свидания.